Намасте, дорогие друзья, я с вами. Намасте, дорогие друзья, я с вами снова доктор Кальяр. Были технические моменты, немножко задержались. Так. Сейчас сегодняшняя тема у нас депрессия. Депрессия сегодня тема. Депрессия о чем говорит? На подавленное состояние человеку, то, что давит, то, что недоброжелательная вещь давит, и так давит, так подавливает, что и настроение падает. Вот падает настроение, и человек не чувствует в себя не то ритм жизненный, не то настроение, не то активность, не то деятельность, не то улыбки, не то взаимоотношения с окружающими и родственники, знакомыми. Потому что выходит в себя, потому что это патологические состояния. Именно эта тема сегодня важна, потому что Всемирная организация здравоохранения даже сказал, сейчас первое место занимается депрессия, чем даже сердечно-сосудистые болезни или онкологические болезни в мире, который занимался второе место, первое место сердечно-сосудистая система, третье место сахарный диабет. Такое время мы пришли. И как избавиться? Какие симптомы бывают? Если это симптом у вас, об этом будем говорить сегодня. Значит, почему депрессия бывает именно? Депрессия всегда были. Даже без пандемии, без эпидемии, тоже депрессия была в мире. 368 миллионов страдал или страдают, да? Это статистика от Всемирной организации здравоохранения. В России до пандемии даже 8 миллионов человек страдал с депрессией, а сейчас первое место занимает. Почему занимает? Потому что обычные русла жизненные, которые есть, взаимоотношения с окружающими, которые человек привыкли выходить на улицу, работать с коллегами, улыбаться, общаться, работать, ходить по магазинам, менять настроение. Все это абсолютно радикально за одно мгновение изменилось. И привыкать к новой жизни, привыкать к новой рутине, привыкаться к гипердинамике, когда человек был, да, даже некоторыми гипердинамика был. Или экзовертный человек, который любит все время общаться, болтать, ходить, выходить, бегать, прыгать. То сейчас такое время пришли, когда человек сидит на 4 стены, и ограниченные движения, ограниченная деятельность, нет взаимоотношения
с окружающим среда. Даже просто, когда человек видит пейзаж, просто выходит на улице, настроение меняется. Отвлекающая терапия идет. То сейчас дома, когда мы сидим при самоизоляции, у нас только ограниченная деятельность готовит, кушать, что-то работать, у кого-то онлайн работа, у кого-то нет работы, у кого как. И видит друг друга 24 часа или не видит никого. Или видит одно и то же лицо 24 часа. Или есть одиночество. Кто как живет. Все это дает депрессия, в самом деле. Сегодняшний случай. Сегодняшний случай, если обсуждать. Депрессия от чего, в конце концов? Стресс, напряжение, быть на ограниченном возможности. Не чувствует себя комфортно. Подсознательном уровне не чувствует комфортно. Хотя бы сознает, надо быть на самоизоляции. Надо быть на самоизоляции. Надо быть ограниченным. Но привычки нету. Какие признаки, какие симптомы, можно сказать, депрессия? А почему это происходит? Есть два фактора. Экзогенный, есть эндогенный. Экзо– наружный, генный– это позитивный фактор, причина. Эндогенный– внутренний фактор. Внутренняя причина, да? Два причины. Экзогенный фактор, как я рассказывал, это самоизоляция. Это ограничение на обычные привычки, которые на велосипед катали, или на машине ездили, или на автобус ходил, рынок походил, искал везде, что купить, что не купить. Видите, человек был занят на чем-то. И постоянно отвлекающая терапия получилась. А сейчас все продукт купленный или приносит доставка на дому, нет повода выходить. И даже есть повод выходить, тоже есть ограничения. Если выйдешь, то есть страх, тревоги. Это причинный страх тревоги есть. Причинный страх тревоги. Почему? Потому что идет пандемия. Выйдешь, тоже боится заразить. Не вышел, тоже нехорошо. Так и так нехорошо. Получается. Поэтому в такое время нам нужно быть очень внимательно. Какие симптомы есть, я расскажу. Как бороться с этим, тоже расскажу. Оставайтесь, слушайте до конца. И поймете, какой повод есть. Решить, в смысле, какие подходы есть. Решить это вопрос, в конце концов. Алла, здравствуйте, вы на экране. Я рад, что поддерживаете. То, кто находите на нашем канале сейчас. Всем еще раз с душевным приветствую. Извините за опоздание. Технический интернет был плохой. Извиняюсь этого. Значит, депрессия всегда были, сейчас есть. Сначала говорим о сейчас, да, экзогенный фактор, который есть, да, наружный фактор влияет в данный момент, который, я как и сказал, из обычного привычки вошли, не смогли войти в другом жизни,
Хотя бы сейчас, хочешь не хочешь, заставляет нам. Уже образ мышления надо менять. Как привыкать дома и на будущее даже. И на будущее даже. Потому что после пандемии другой жизни будет. Все говорят, не то, что я подумал это. То при такой гиподинамике нас энергии, которые все время наружу выходили, что-то делали, отвлекались, мы себя чувствовали нормально. А теперь дома это упражнение должно быть. Это отвлекающая терапия. Поэтому это экзогенный фактор сейчас внутренний, соматический и психологический даже могут давать нарушения. Почему соматически говорю? Вот гиподинамика. Я сижу на кресле, допустим. Да, или вы сидите на диване. Или кто-то как. Малоподвижный образ жизни. Все, кровоток застой будет. Если кровоток застой есть, естественно, движения в клетке нету, движения в органе нету, движения в системе нету. Физиология плохо работает наша. Иммунитет падает. Кровь, когда меньше двигается, энергетический обмен веществ уменьшается. Это первый. Во-вторых, автоматически, если энергетический обмен веществ плохо будет, кровоток плохо будет, кровь меньше в мозге пойдет, другие части органов, которые требуют, нету движения. Это гиподинамика. Будет ли гормон радости, гормон счастья вырабатываться? Очень незначительное количество или мало будет. Поэтому тоже подавленное настроение может быть один из причин. Другая причина – страх, тревоги. Завтра что будет? Какое будущее? Что ждет завтра? Завтра слово и сегодня слово очень великие. То, что мы прожили, это хорошо, мы молодец, плохо или хорошо. Зато сегодня именно, ладно, как-то сегодня, Дим, а завтра как будет? Завтра финансовые проблемы могут быть, а здоровье может быть, не вовремя попасть в больницу может быть, вовремя не можем вызывать, и скоро может быть. Видите, какие страх, факторы, которые нам влияют, когда мы думаем. Не о себе, то родственники, а знакомых. Хотим, не хотим, расшифруем, не расшифруем это слова, все-таки подсознание у нас, у большинства это есть. Вот это стресс. Стресс слово напряжение. Есть понятие эустресс и дистресс и стресс. Эустресс это хорошо, стресс это напряжение, а дистресс совсем нарушение, которое стресс нам дает, чтобы бороться со ситуацией. Ситуация явная. Всегда были стрессовые люди. Я не говорю, это первый день мы толкнулись со стресса, а потом депрессия. Зато сейчас нет человека, который ни разу не думал и не слышал о сегодняшней ситуации. Хоть дети, хоть взрослые, хоть молодой, все знают. Теперь речь идет депрессия. Когда сказать есть депрессия, когда сказать нет депрессия, какие симптомы есть. Три классификации есть.
Первый легкий симптом бывает, когда человек есть бессонница. Когда есть человек бессонница, и человек не может спать нормально. Сон является один из главных показателей здоровья человека. Сон является один из главных показателей здоровья человеку, а когда есть бессонница, вся наша система начинается не отдыхать, не получить достаточно зарядки, энергии. И за счет этого организм не получает тот гормон радости, эндорфин, серотонин, дофамин, окситоцин. Такие гормоны влияют на наше настроение, естественно. Если смотрим сон, то сон должен быть глубокий, неперерывистый. И выспался 7-8 часов. Если у вас бессонница есть, у вас есть перерывистый сон, или вообще нету сна, то это все один из показателей. Конечно, бессонница, как самостоятельная болезнь, тоже есть. Да? Это один из показателей, один из симптомов депрессии считается. Другой показатель есть аппетит. Когда человек есть, то ли много кушает, чем обычно, то ли мало кушает. Для защиты организма так происходит. Поведение к еду меняется. Это тоже симптом к депрессии считается. Потом утомляемость. Ничего не делал, все-таки устал. Четвертый симптом возьмем. Человеку нежелание что-то делать. Нежелание, не дело утомления, нежелание. Вот примерно вот такие 4 даже симптома есть, то это легкий степень может быть депрессия. Сейчас мы пройдем следующий этап, средний степень. Когда все это 4 показателя в выраженном форме есть, нарушение сна, аппетит нарушение, да, утомляемость и нежелание к работе, более выраженным, это уже средняя степень. И плюс добавится социальная и профессиональная активность, когда понижается в выраженном форме. Это уже средний симптомов, средняя степень депрессии считается. Тяжелая форма депрессии, когда эти симптомы тоже будут, плюс страх, тревоги, тоска, все это вещи появятся.
еще эти вещи более выраженной форме бывают. Есть дополнительные симптомы, как вес. Вес начинается набирать, чем обычно больше. Не уверен в себе, считать себя неудачником, считать себя виновным чем-то. Нет сексуальной активности, бесплодия или мало энергии, или вообще отсутствует желание. Также есть раздражительность, плакчивость. И грустным быть. Все эти симптомы у каждого одинаковые будет, такого тоже нету. Зато, если большинство симптомов есть, и подавленное настроение чувствуете, самооценка пониженная у вас, не можете решить, решимость, да, какой-то задача невозможно решить, или не уверен к этому, это тоже показатель к ваше состояние здоровья заключается. Поэтому как бороться? Как себя чувствовать или выйти из этого состояния? Как себя чувствовать хорошо или выйти из этого состояния, да? Если есть у вас или близких родственники, или друзья, знакомые, можете посоветовать. Это, эти симптомы есть у женщины, более чаще бывает депрессия, чем у мужчины. Потому что у женщины быстро меняется гормональный фон. У мужчины тоже бывает депрессия, конечно. У женщины, если несмотря сегодняшнюю ситуацию, да, сегодняшнюю самоизоляцию, то какие причины могут давать депрессия, да? В любом возрасте может быть депрессия у женщины. Примерно, когда половое созревание, тогда гормональный фон меняется. И стресс бывает в школе. Это все тоже могут давать депрессия, если вовремя не помочь такой ребенку тогда. Потому что много их настроения зависит от внешней среды. Кто смотрел, кто сказал, как я одета, как не одеты. Окружающее мнение тоже важнее было для них. Учиться, плохо учиться, хорошо учиться. Это все каждый секунд меняется психоэмоциональное состояние на таком возрасте и дает депрессия. Когда уже молодая женщина, передмесячный синдром бывает, болезненная грудь, раздутый живот, боль без спина, плохое настроение, потому что гормональный фон меняется передмесячный, раздражительность, плакчивость, что угодно может быть. Это тоже могут давать
депрессия. Или нет семейной жизни, одинокие женщины, молодые девушки или женщина, смотря какой возраст. Нет близких отношений с молодой человеком или с мужем. Не может все бы сказать, рассказать. Или нету сексуальный обмен. Потому что окситоцин гормон, да, отвечает за окситоцин гормон отвечает за доверие. Когда целует человек, обнимает, доверяет, или сексуальная деятельность занимает, то все окситоцин гормон и другие гормоны, естественно, участвуют больше. И серотонин, дофамин, эндорфин, все эти гормонов дают радость, счастье. Если женщина вышла замужем, живет с мужем, хорошие отношения, то может быть все гладко. Если нет, плохое отношение попал, или беременности наступил, уже гормональный фон начинается менять. Во время беременности, после рода, может быть депрессия. Послеродовая депрессия называется. Когда ребенок кричит, новый ребенок, мама такая не уверена в себе, как буду воспитывать, или нету социальной защиты, бросили муж, не обеспечивает финансово или не помогает, нагрузка, ежедневный рутин, помочь младенцу такой, все время памперс менять, ухаживать и так далее, и так далее, и так далее. Это тоже могут давать депрессия, потому что организм в то время после рода у женщины слабенький. Нехватка энергии, не восстановился. И сразу такой огромная нагрузка. Уход еще один человеку со всех сторон надо защищать, кормить. Еще, если нет естественного вскармливания ребенку, грудь, тоже дает стресс девушку, женщину, которая родила ребенок, думает, почему это не происходит. Или муж, или родственники не помогают, тоже дает депрессия. Поэтому после рода ребенку у мамы может быть депрессия. Это женщина, может быть депрессия, которой мало кто думает об этом. Также одинокая женщина, которая в разводе, воспитывает сама ребенку, один или несколько ребенку. Тяжело надо делать бытовую работу, еще деньгами вопрос решит. Финансовый. И нет поддержки от мужа. Чувствует себя не самоуверен. И нет финансовых ресурсов. Нет социальной гарантии. Нет дома мужчина. Как защитник даже. Когда муж дома чувствует себя уверен, ночью хотя бы, что есть кто-то. Это все может давать такие, с одной стороны, важные, с другой стороны, мелкий. Мелкий вопрос видно. Человеку могут давать депрессия. Если возьмем старый возраст или чуть дальше, то когда идет климатрический синдром, раздражительность, плакчивость, тоже гормональный фон меняется. Из одного жизни к другому жизни, к одной жизни к другой жизни.
привыкает человек, внутренний мир меняется человеку, сексуальная активность падает, взаимоотношения с мужем могут плохой остаться, в плане физически даже, несмотря остальные ментальные были сильные. Тоже могут давать депрессию. И также примерно 60 лет, 70 лет, 80 лет в разном возрасте могут быть депрессия. Примерно 80 лет или 75 лет у кого-то деменция, плохой память, плохое внимание. Это тоже обратная связь к депрессию дают. И страх к смерти развивается с возрастом человеку. Или незащищенный себя чувствует. Также человек, когда выходит в пенсию, тоже себя чувствует незащищенный, финансовый, социальный, и не нужны никому по работе. Ее значимость снизилась в обществе. Такой ощущает. И сидя дома, не заняты, занятости мало, нету разнообразия работы, кроме готовить, уборка и так далее, рутинная работа, тоже могут давать депрессия. Вот такой, в каждом этапе депрессия могут давать у женщины. Теперь смотрим у мужчины. У мужчины в основном по работе, если не налаживается, дает депрессия. Второй фактор может быть дома, с женой отношения не налаживаются, тоже могут давать депрессия. Расставание, развод. Или нету физические отношения с женой, сексуальной энергии обмен не получает, самореализация. У женщины тоже может быть, у мужчины тоже может быть в таком случае. Потому что энергия крутится и выхода нету. Также самый близкий человек, если умер, ушел из жизни, тоже могут давать депрессию. Банкрот стал в бизнесе. Или сильно спорился самые близкие друзья. Такие много событий могут давать депрессию у мужчины. Поэтому на любом возрасте, любой пол дает депрессия. Даже депрессия у животника бывает. Самое интересное. Если вы наблюдаете настроение пониженное у своих животных, которые домашних животных, необычные рутиновые, которые деятельно занимался, в смысле поведение меняется, утомляемость. У них тоже депрессия бывает. Депрессия не только у людей бывает. Такой огромный аспект есть депрессия. Если у вас какие-то симптомы есть, или вы были на депрессии, или у вас есть депрессия, то вы можете написать, какие симптомы у вас есть. Можем обсудить, начать. Теперь вы уже больше
обзор поняли, больше симптомов, больше подход поняли. Как выйти из депрессии, как себя вести, если есть, а если нет тоже. Профилактика всегда лучше, чем лечение считается. Поэтому слушайте внимательно. Если нет депрессии, это не значит не будет. А есть депрессия, это не значит его нельзя выбирать. С точки зрения теперь аюрведа, я бы сказал, депрессия это прежде всего то, что крутится внутренне человека и не выходит. Нету самореализации. Не может отвечать за это вопрос. Это дает депрессия. Значит, с точки зрения аюрведа, если обсуждать, свои рутины ежедневные надо менять. Сейчас при самоизоляции что можно делать? Вот несколько дней назад у нас есть режим дня. Значит, все утренние процедуры делать, которые все органы чувств будут в связи. Добавите там зарядка, йогические упражнения. Йогические упражнения это в первую очередь согревающие упражнения, во вторую очередь асана, которые есть, асана, которые есть. Приветствую, Лакшми, вы написали. Потеря близкого человека, состояние пустоты и без мысли радость жизни, отсутствие понятия всего окружающей потери. Я понимаю, состояние вас, это, конечно, как я сказал, один из форм, если человек может себя держать на руки, потеря своего близкого человеку, то может не попасть на депрессию. Но это очень сложное состояние. Это очень сложное время для каждому человеку. И так нехорошо. Относиться просто так тоже плохо. Относиться слишком ближе тоже плохо. Потому что мы люди, мы человек, у нас есть эмоция, у нас есть эмоциональная связь со своим близким родственником. Все-таки надо в такой ситуации, понятно, тот момент, естественно, сложно, больно, трудно может быть. Со временем надо контролировать, чтобы не попали в депрессию. Делали больше йогических практик, медитация. Первое, то, что физическую активность увеличивать тоже надо. Физическая активность – это зарядка, которая сразу мгновенно все тело вам даст серотонин, дофамин, да, эндорфин. Эндорфин боль утоляет. Ощущение боли уходит. Серотонин
дает радость, счастье. Совядивается с окружающей средой, это серотонин гормон делает. Дофамин настроение улучшает. Окситоцин доверие дает. Любовь дает окситоцин. Близость дает окситоцин. Если на уровне гормон обсуждать, я понимаю, какое деяние у нас есть, какой карма мы делали позитивно, то и гормон будут вырабатывать. Если мы делали негативный гормон, негативный. Карма это действие. По аюрведе, по йоге обсуждать. Поэтому как режим дня менять, об этом мы сейчас обсудим. Что пить, что кушать, какой образ мышления должно быть. Целостность подход против депрессии. Значит, первая задача заключается утром проснуться, чтобы исправить свою рутину. Тем более сегодняшний день, когда есть море времени человеку. Брахма Мурут проснуться, заниматься все виды очищения, которые я рассказывал в другом прямом эфире, обязательно посмотрите. И после этого делайте там самомассаж, который я сказал, это буду на каком еще показывать. И рассказывал кратко, конечно, я рассказывал тоже. С масляным массаж делайте себе, упражнения займитесь, купайтесь, конечно, в то время. После этого, которые упражнения йогические, согревающие и йогические упражнения делайте пока так. Мы придем отдельно, какие упражнения может повлиять более узком направлении, какой динчарья могут влиять йогически в депрессию. То сегодня мы теоретические вещи говорим, и один тема такой будет, поэтому ждите, если вам это интересно будет, мы займем пранаям, мы займем упражнения о депрессии, против депрессии. Значит, вот вы рутине добавите пока упражнения, то, что вы даже знаете. И то, что вчера мы обсуждали пранаям, капалбхати пранаям, бхастрика пранаям. Это будет очень полезно моментально. Кровоток будут менять в головах. Голова чистить будут. Если помните. Вот такой капалбхати пранаям, бхастрика пранаям. То, что показывал. Медитация пойдет, в которой все внутренние очищения делает. Медитация делайте. На Ом Нама Шивая пока делайте. Один круг делайте, 10 круг делайте. И мы практически займем эту вещь. Другой раз. Если вам такое интересно будет, на экране напишите, мы будем учитывать, как быстро эта программа делает. Питание меняйте. Более витаминизированное питание надо кушать. Здоровое питание надо кушать. Полноценное питание надо кушать. Еще самое важное, если у вас во двор, то бывает, надо быть на солнце. Это тоже депрессия убирает.
И дома освещение естественно было. Штора все открывать, окна все открывать. Чем больше свет, не слишком много, это естественный свет, много не бывает, конечно, как правило, да? Зато, если нет естественный свет где-то, вы пользуетесь искусственный свет. Это тоже помогает, когда нет естественный свет. Все эти вещи поможет убирать депрессию. И йогическая практика владеет над себя, научит вам выйти из любой депрессии. Самоуход. Когда вы делаете самомассаж, пранаям, представьте, пранаям в голове. Гормональный фон меняет, ведь теле гормональный фон меняет. Хорошее настроение дает сразу эндорфин, дофамин, серотонин. Взаимоотношения с окружающим серотонин меняет, это получите. Дофамин, радость. Эндорфин, эндо внутренний, эндорфин, внутренний опитный. Вам хорошо. Вы блаженно чувствуете. Поэтому пранаям, физические упражнения, йогические упражнения именно, системно заниматься. Медитация дает эти гормоны, окситоцин. Если вы в семейной жизни живете, естественно, любите друг друга, муж и жена, уважайте, любите. Ваша 7 чакры, и ваша муж на 7 чакры, или ваша жена на 7 чакры, если вы муж, то соединиться. И кама слово сексуальная деятельность по аюрведе называется. Тоже дает хорошее настроение. Активизация гормонов. Начиная с этих гормон счастья плюс половой гормон активизируется. Зарядка все тело получает. Но зато беспорядочной половой жизни нельзя жить. Также есть аюрведические средства. Зависит от человека, какой, в смысле, другие соматические болезни есть. Конечно, можно пить. Как Брахма Расаян. Брахма слово креативные, создательные энергии. Могут дать вам кровообращение головный мозг лучше будут. И одновременно положительный гормон вырабатывать будут. И каждый, как здоровый образ жизни, человек должен пить Брахма Расаян. И настроение поднятое будет, креативное будет.
то какой депрессия может быть? Если поднятие настроения, все внутренний орган работает, все деятельность внутренне выполняется, взаимоотношения, ясность есть, депрессия не будет. Вот Брахма Рашаян. Также есть Шанкапуспи, такой трава, сироп для студентов, либо взрослых, любой человек может пить. Есть ашваганда, тоже очень хорошо поднимает настроение, самочувствие улучшает. Депрессия оздоравливает. Вот ашваганда. В форме таблетку есть. Даже коммерческое название называется стресс-ком. Стресс-ком. Вот такой. Это один из форм ашваганда. Также есть ментат. Есть ашвагандовые порошки. То разные виды аюрведических средств, которые помогут вам укрепить и выйти из состояния депрессии. Значит, образ жизни надо менять. Если даже вы дома сейчас, обязательно 2 раза в день занимайте йогические практика, траток, которые мы делали на прямом эфире. Алла. Часто грустно, бессонница бывает. Алла, да? Началось вести распорядок дня, как вы учились, сегодня делал Шанкапракчалан, все получилось, буду продолжать и пранаям, благодарю. Вот замечательный эффект. Шанкапракчалан делали, пранаям будете делать и продолжать практика. День за день, без своей рационе меняйте, чем-то я говорю. Если у вас какая-то проблема в данный момент есть психоэмоциональная, то я сказал, я бесплатно веду прием онлайн. Всем добро пожаловать, записывайтесь. У нас на рабочем телефоне звоните. Как время будет, мы договариваемся и онлайн могу консультировать. Депрессия у любой человек может быть. Любое время жизни может быть. Никто не застрахованный. И тем более сегодняшний день. А если вы занимаете здоровый образ жизни, философический аспект, и все экзогенные причины, которые я рассказывал, и эндогенные причины даже есть, которые соматические болезни у вас есть, все можно максимально нормализовать, потому что вы владелец, вы умеете, вы могущие. Конечно, если тяжелая форма депрессии есть, несправимость, то, конечно, нужно врач, который будет вам лечить. Это не исключено. Неисправимые состояния бывают. Надо обратиться, тоже надо. Я это не исключаю. Я, как говорил, prevention is better than cure. Профилактика лучше, чем болит. Меньше тратится по времени, и деньги, и энергии. Это первый этап. Поэтому какие нарушения есть у вас, какие симптомы есть?
Все надо постепенно, постепенно убирать надо в ежедневном порядке. Заниматься над себя надо, чтобы депрессия не была и не попадать в этом яме никогда. Если вы правильно занимаете, как Алла написала, как Виктория Лакшми написала, да, то когда правильно вы занимаетесь, то депрессия не будет. Часто грустно, бессонница бывает, Алла написала, я понимаю. Зато эти симптомы, которые есть, вы занимаетесь чем-то, я говорю, и добавите это рацион свое. Постепенно смотрите, внутренне много вещей есть. Депрессия еще поддавливает иммунитет. Когда все эти вещи, такое плохое настроение, понимаете, да, все сосуды расслабляются, нет тонуса, кровоток плохо идет, и депрессия будет. Депрессия дает пониженный иммунитет. Мы вчера про иммунитет разговаривали. И могут инфекция попасть у нас, атакировать. Это нам надо. Еще это не хватает. Это надо убирать. Поэтому обязательно, когда у вас будет в душевном уровне понятие жизни, то вы можете менять. Каждый вещь, которую я говорю, применяйте в практике. Смотрите, как быстро вы меняете. Вчера были один, сейчас вы другой. А завтра уже третий. Новые обновления вы себя видите. Новой жизни вы себя видите. Депрессия будет миллион километров далеко. Ближе не попадут. Сейчас в мире депрессия растет, потому что не знает, как правильно вести внутреннего себя и наружу. Макрокосмос и микрокосмос, который я вчера говорил. Взаимоотношения. Взаимоотношения между макро и микрокосмос, когда вы можете управлять, депрессия не будет. Поэтому режим дня исправляйте. Зарядка, пранаям, самомассаж, медитация. Вот Лакшми написала, делаю самомассаж, медитирую, занимаюсь. Йога очень помогает, но понятие жизни отсутствует. И с чем еще надо над этим работать. Потому что то, что вы делаете, это делаете, но есть понятие философический момент. То, что еще надо достигать, обсуждать. Тогда поймете, который есть жизни после смерти у нас. Мы никто не пришли вечно жить на земле. И когда близкий кто-то уходит, это осадок у нас остается. Как Прабхупад один раз сказал, пришел к нему Генри Форд на внук в его ашраме. И когда я смотрел, Прабхупад посмотрел на Генри Форд на внук, сказал, где твой дедушка? Когда я это спросил, потому что Генри Форд не был, он был уже в другом свете. И сразу он поклонялся у Прабхупада, говорит, я все понял.
Я все понял, гуру. Я все понял, гуру. Смысл, физически мы никто не вечный. И рассчитывать на этом невозможно. Несмотря на все усилия мы принимаем, быть на земле, это мир, это иллюзия, это философия йога есть. Это не реальности. То, что вокруг мы смотрим, это жизнь построена на болото. Поэтому это иллюзия, это майя называется. Майя называется. Это иллюзия. Любые отношения могут испортиться, любые отношения могут крахом быть. Финансовые, физические, муж, жена, дети, мама, папа. Скажите, есть ли в одном отношении у нас стабильность и гарантии? Нет. Если мы пока это не можем сознавать, мы тоже попадаем в депрессию. Тем более человек, как мама, отношение к детям. Это очень-очень душевные, ментальные, физические, психоэмоциональные связи имеет. Я понимаю, это все боль. Смысл жизни человек потеряет. А для этого приходится йога заниматься, чтобы понимать, в жизни не только ведь дети есть, в жизни не только ведь муж есть, в жизни ведь сын есть. Это все отношения могут менять в любой секунд. Даже сейчас идет эпидемия, и сколько людей ушли из жизни других стран. Чей-то мама, чей-то дочка, чей-то отец, чей-то внук, чей-то внучка. Все происходит вокруг нас. Мы не защищен и не будем защищен таким образом, потому что нету постоянства, которое постоянство мы ищем в внешнем мире, иллюзивном мире, в майе, в волоте. В первую очередь, процесс размышления надо менять. Тогда вы освободитесь, и ваша внутренняя жизнь начинается от этого. Да, это не та жизнь, которую вы ожидали. Зато жизнь все-таки продолжается. Муж уходит, женщина живет. Жена уходит, муж живет. Самый любимый человек уходит, все-таки человек живет. Но если вы в себя добавите йогические обязанности, кроме себя заниматься, благородные дела заниматься, мировые, которые программа его участвуют, то смотрите, вы будете парам-атма. Из дживатма, великий атма. Будете расти. Поэтому эти потери вы восполняете по-другому. Это тоже исцеление от депрессии, от другие вещи есть, которые постоянно крутит у человека. У Али часто грустно, бессонница есть. Грустно от чего есть? Надо понимать.
Есть причина грустности. Какой-то объективной причина, то можно убирать. Также бессонница. Режим дня, если будете менять, то бессонница тоже уйдет. Поэтому утром и вечером занимайте в рутинном порядке, напишите чек-лист, дневники. И смотрите, у вас будут меняться. Вала пишет, бессонница очень много мыслей. А ночью и мысли, представьте, вы можете ли одно вопрос решить ночью? Я считаю, нет. Потому что все окружающая среда закрыта. Все офис закрыто. Все креативность закрыто. Утром проснуйте, сидите, берите ручку, карандаш. То ли ночью, если у вас мысли появятся, что-то решит, обязательно напишите на бумагу. Это тоже облегчает мозг. Вы то, что в вашем биокомпьютере доложили на другом формате. И сразу облегчение будет. Конечно, конкретно надо с вами заниматься, индивидуально надо заниматься с вами. Алла, я понимаю. Это, если вы считаете грустно, потому что то, что делаете, это напрасно, значит, ваша стратегия надо менять. А как менять стратегию, об этом можем обсудить, но не сегодня. Жизненная стратегия, как менять, от чего менять, в каком положении вы находитесь, почему неудача приходит у вас, в каком деле неудача, в семейном отношении неудача есть, финансовые отношения неудача есть. Где неудача есть? Профессиональная деятельность неудача есть. Где неудача есть? Можно разобраться и усилия принимать, повысить свою квалификацию, знания. Если семейные отношения плохое, то есть что-то у вас нету знания, как держать друг друга, как найти общие идеи, какие есть ошибки, как исправить друг другу. Если речь идет профессионально, то что не хватает? Повысить квалификацию, менять себя, или этика, или дисциплина. Что надо менять? Или финанс. То много чего есть, которые конкретно надо делать, я понимаю. Сегодня не хватит так конкретизироваться. Это все индивидуальный подход. Общий рецепте мало поможет. Потому что мы все индивидуален. У нас у каждого есть какие-то вопросы, какие-то проблемы. Спасибо, что поняли. Благодарю. Благодарю. Поэтому конкретно стратегия создать. Если у вас есть какая-то проблема, это дает депрессия, тревоги и страх. Есть причинный страх, есть беспричинный страх. Мысли приходит много, значит, креативные мысли, то напишите на бумагу. Не креативные тоже напишите на бумагу. Есть один мудрость восточная. Если вопрос решаемый, то не надо беспокоить. Если вопрос нерешаемый, тоже не надо беспокоить. Вопрос решаемый, не надо беспокоить. Вопрос нерешаемый, тоже не надо беспокоить. Видите? Такой мудрость есть. Поэтому мысли, все надо писать, все идея. Смотрите, сразу мозг опустит, чистит. Я так делаю. Я хочу, я думаю, я напишу.
потому что загрязняет мозг, не надо. Да, это место для создания идеи точно есть, это правильно. Но его написать на другое место загрузит и перенести. Депрессия не будет. Поэтому рутину меняйте свою, ежедневный. Напишите чек-лист. Расскажите, как происходит у вас, как вот Лакшми написала, как Алла трудится над себя. И другие кто-то трудится, которые меня лично тоже написали, благодарили. Я очень благодарен всем. И то, кто лично тоже писали, и на чате написали. Конечно, в чате пишут. И всем благодарю, чтобы люди видели результат, другие люди видели результат. То я то знаю, это будет так. Зато, когда ваши один слова могут влиять, один действие могут влиять, который доктор Каляр говорит, это реально оправдывает, когда другие люди занимаются. И эта формула, это рецепт, как доктор прописал, работает. Поэтому обязательно в чат напишите тоже то, что возможно писать, я понимаю, какие-то тонкие вещи не можете писать. Поделитесь опытом. Это ваш опыт очень уникальный, который могут принести пользу. Сейчас люди смотрят опыт, что даст это мне, кто делал, это практика и что получилось. Или просто это теоретический разговор. Как говорится, теории без практики нет, без практика без теории нет. Вы важный аспект. Теории без практика мертвый, практика без теории слепой считается. Поэтому занимайтесь, я думаю, у вас депрессия не была и не будет, надеюсь. А если был, то обязательно уйдет. Если легкая форма есть, или если даже средняя форма есть. Если тяжелая форма есть, то над этим надо еще больше работать, чтобы лучшее исцеление было, то ли консультируйте конкретно врачу, кого хотите, или по аюрведе, то это по-другому, да? Есть аюрведический подход к оздоровлению, а есть обычный медицинский подход к лечению. Аюрведа считается в Индии, Непале официальной медицина, в России это неофициальная медицина. Зато, когда вы внутреннюю аптеку открываете и делаете все то, что надо, и консультируете то, кто понимает, под наблюдение делает, я думаю, депрессия уйдет. Не оставите ни одну симптомов, ни одну поводу. Как говорится, это каждый симптом как враг. Как один вирус попал, коронавирус, то миллион тиражировал, из всех населения, видите, весь мир закрыт сейчас. Также наше любое внутреннее состояние, любой симптомов стараться убираться. Пишите список симптомов даже хотя бы. Работать над этими. Опять это не значит, как маньяк надо думать об этом. Очень рационально, очень гармонично. Думать надо. И делать надо. Не надо попасть в депрессию, потому что такой симптом есть даже. Опять. Как говорится, двойной удар получит внутренний. Я бы сказал. Поэтому делайте. Я думаю, все будет нормально. Еще раз. Депрессия сам как болезни, или как это, в смысле, отдел не такой маленький, как мы обсуждали сегодня, почти 1 час. Конечно, огромный, в смысле, это наука, огромный, это, в смысле, аспект депрессии, который есть. Поэтому еще когда-нибудь тему будем обсуждать.
другой аспект посмотрим. Потому что по аюрведе смотрится это все-таки кармические проблемы. Видите, когда человек в прошлой жизни, не то, что не эта жизнь, я имею в виду, вот эта жизнь, но то, что прожили, да, жизни. Ваша 20 лет, ваша 30 лет, ваша 50 лет прожили. Плохое отношение, прошлые отношения, да, кто-то умер, кто-то расставался, плохо жил, бедно жил, неблагополучие жил. Все это могут давать даже депрессия. Это карма. Это действие, наше процесс размышления неправильный, я бы сказал. Это все надо менять. Если есть вопрос, задавайте. Если нет, то благодарю, что вы были со мной на канал доктор Кальяра. 2 месяца пью Брахма Расаян, очень улучшилось состояние, было сильное переутомление, плюс пранаям, плюс массаж, другие. Аюрведический продукт. Спасибо, доктора. Ирина Воровика. Алла, благодарю. Значит, вот замечательный результат. Ирина, вы выполняете, и все получается у вас. И вы молодец. И вы все молодец, которые написали или не написали. Лето. Лимоны помогают. Лимон помогает. Лимон это кислый продукт. Витамин С есть, естественно. И, естественно, иммунитет поднимает. Настроение кислый продукт поднимает. Чаванпрас есть, видите, витамин С. И сразу эфирное тело чистит. Да, острый и кислый продукт эфирное тело чистит. Поэтому обязательно лимон тоже подойдет, настроение поднимет. Без вопросов. Без вопросов, правильно. Это один из питания добавите. Нормально будет. Да. Да, упражнения подобрать можно. Психоэмоциональный фон нормализовать. Лакшми обязательно. Мы все придем к этому. Наша программа, мы поддерживаем друг друга, и это дает возможности, чтобы выходить на прямом эфире, благодаря вас всех, и новая тема появится на нашем прямом эфире, благодаря вас, благодаря вашей потребности, желания и понимания, я бы сказал. Поэтому ждите и напишите обязательно. Вот такие замечательные результаты у Ирине, у Али, у других, да, и Лакшми. То делайте. Это то, кто пишет, а то, кто не писал комментария, у них тоже есть. Я знаю. Лично некоторые меня пишут, и им тоже благодарю, что есть результат. Спасибо, благодарю. Если нет вопросов, я завершаю программу. Мы увидимся завтра, если не будет технический момент. Сегодня тоже интернетом проблема была, не смогли выйти вовремя. Благодарю всем и желаю, чтобы вы выполняли рутиновую работу, которую я режим дня обсуждал с вами на YouTube. Тот, кто не смотрел, обязательно смотрите. Это раз. И начинайте писать чек-лист, дневники. И смотрите, вы будете чудеса творить в своей жизни. Как меняется ваша радикальная жизнь. Да, через несколько дней обсудим, как изменился. Даже сейчас изменился, который вы написали, я бы сказал. В нашем, да, Лакшми, благодарю. И некоторый момент хочу еще раз сказать о информационный блок о нашем магазине, Центр йоги Аюрведа доктор Кальяра. Вот у нас офлайн магазин или на Братском 35, который находится магазин, работает ежедневно с 10 до
с 10 до, э, с 10 до 19:00 и интернет-магазин работает, вы можете получить безопасную доставку. Также онлайн-консультация по психоэмоциональному фоне я бесплатно веду, можете записаться. И также у нас онлайн платный йога-курс идет. Также идет инструкторский курс онлайн, массаж, обучение, йога-терапия, курс идет у нас. И много чего, которые подробно можете знать, если вам интересно, звоните, напишите. И в разных городах даже сейчас интересуют люди, которые хотят курс массаж, курс аюрведа, курс йога учиться. Некоторые переписывают со мной. То все, желание есть огромное у вас. Я очень благодарен, что вы хотите в этом пути развиваться и помочь людьми. Йога карма исправляет лето, да, писали. Я хочу ответить с удовольствием. Значит, йога и карма исправляет. Если одно слово отвечать. Йога и карма исправляет. Карма – это действие. Прошлой жизненной карма. Настоящей жизненной карма. В этом жизни, которая прошло этапность вашей жизни, сколько лет. И это то, что делали правильно или неправильно. Если неправильно, эти вещи исправлять. Максимально. Есть неисправимые минуты, тоже есть. Но неисправимая карма, которая есть, и для этого надо много трудиться. Суровая дисциплина, суровая практика нужна. Что вы реально вы дошли, вы доказали себе, что вы реально смогли менять свой внутренний мир, ваше духовное деяние, то, что раньше получилось не так, несознательно или сознательно грехи, которые вы делали. Грехи – это ошибки. Есть невозможно простить ошибки. Такое есть. Есть простой ошибки. Поэтому обе есть грехи. Да, это просто другой синоним ошибки на самом деле. Это возможно. Абсолютно возможно. Но столько сильный дух, сильный дисциплин, сильное самоограничение есть ли у вас? Я бы так и спросил. Если есть, то дорога я всегда покажу. Дорога я всегда покажу. Потому что йог человека остается врожденный, который родился в семье. А йог останется, когда человек занимается карма хорошей, и браман останется. Самый грешный человек могут быть браманом, если менять все качества негативные. Абсолютно. Абсолютно. Что вообще внутреннее такое очищение было. И никогда не появилось такой грехи. До того, это огромный труд. Это не однодневный разговор, это не одно слово сегодня. И вы откроете это слово, как мантра будет. Откройте это слово, его значения много будет. Откройте это слово, там будет совершенствование. Откройте это слово, там будет божественная сила у вас. И вы готовы получить эту силу. То сила держать много-много вещей. Наработка себя надо ежедневно делать. Наш ум блуждается. Часто ум туда идет. Его на месте поставить надо. На месте поставить надо. Только тогда можете достигать. И ваша карма могут исправиться. Спасибо. Я надеюсь, я кратко ответил вам лето про ваш вопрос. Я благодарен, что мы смогли беседовать очень-очень
приятно было. И я думаю, никого у вас не будет депрессия, и все будет хорошо. При самоизоляции помогайте друг другу, сколько возможно, чтобы спасать человечество. Это наш долг. Спасать это мир, это наше предназначение. Сейчас все поняли, чтобы самое главное предназначение не только себя спасать. Себя спасать, чтобы спасать всем, а не то, что себя спасать и просто себя спасать. Благодарю. До следующего раза. Ом Намah Шивая. Ом Намah Шивая. Ом